проспект имени Грушевского. Там есть такой магазин Диана. Значит, во дворе, во дворах там жило очень много собак. Собаки такие большие, такие как львы. Люди их кормили. Они никому ничего не делали. Они просто лежали там на травочке. Это вы сели. так думаете? Нет, это я знаю, это знаю. Я, я там живу. уже 8 лет с этим встречаюсь. Люди так не думают. Люди во дворах, даже женщина, которую я опять лично знаю, это Галя Химич. Она сделала просто во дворе несколько будок. Собаки там жили. Собаки она подкармливала. Многие жильцы подкармливали, потому что они их это просто. Это магазин Диана на проспекте. Там такие многоэтажные дома. Это вот во дворах этих домов. Угу. Вот, большие жили собаки. Вот на прошлой неделе эта Галя уехала в Израиль на свадьбу к своей сестре. Приехала, говорит, ни одной собаки нету. А, между делом, значит, там дети утром ну, шли давайте в школу. Давайте начнем с того, что вы уже немножко не то рассказываете. Во-первых, Галя Химич. Так. Она живет по крызе Корретовича и Раз. Во-вторых, она не могла ехать из Израиля на свадьбу, потому что Леха на Польске, который а, ну, женился говорим, на, Химич, на Тачане... А может быть, это одна не, фамилица, есть же город не, большой. Не, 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 не. Не, не, не. Уже давно вызывается. вышла замуж. Дальше она поехала. одинокая женщина, у нее живут три кота и две собаки в квартире. Она а живет... Ну, ну,